Поэтому я просто почитаю свои стихи или чужие почитать. Хорошие. Ну, знаешь, хорошие — это вообще непонятно. Учителя говорят хорошие, значит, чтоб без мата. А мужики говорят хорошие, значит, чтоб с матом. Так что я ничего не понимаю. Ладно, буду без мата читать. Пока. Про любовь. Про любовь. Грустная. Ты любила песни Пугачевой, а еще любила видеть сны. Сирота эпохи Горбачева, почка перестроечной весны. А еще любила ты мгновенья, когда гладил я тебя по голове, легкую, как ветра дуновенья, и упрямую, как 500 овец. Ты любила, чтобы страсть пожаром разжигал мужчина, скажем я, но теплом делясь под одеялом, а любви ты слушала, смеясь. И потом, когда разлуки поезд врывал тебя из рук моих, ты спала с другим, не беспокоясь, что остался недописан стих.